Что ты там вылизываешь? Я не могу понять. Что ты там вылизываешь? Плюшечка. Что ты там лижешь? Что там, Плюшечка, изучаешь, да? Новый у нас подъездик изучаешь. Как мне это Чимпа. Что ты там вылизываешь? Здрасте. Что ты там нюхаешь? Не бойся. Не бойся. Чего ты боишься? Плюшечка, чего ты боишься, девочка? Иди еще, иди.